Если ты даже захочешь скрыть или забыть, что ты тюрок, тюркофобы и недруги тебе это напомнят. Потому что твои предки были для них страшным сном, для их предков. Не думай, что ты скажешь своим недругам-тюркофобам, что ты не тюркский патриот, что твоя хата с краю, и не думай, что они тебя пощадят или не забудут о тебе. На время могут забыть, но рано или поздно и они и тебе напомнят, что ты тюрок. Так что не думайте, что пассивность или политика хата с краю кого-то спасет. Нет, ты тюрок, твоя судьба быть тюрком. И тюркофобы, недруги тебе это напомнят, если ты даже захочешь это забыть. Так что помни свои корни и гордись тем, что ты тюрок.